этого называется 10 дней сиреноголовым. Значит, название пусть будет английский язык не знаю, потому что у меня есть переводчик. Вот. Значит, все. Ну, создать. Значит, мы появились тут в лесу. Ой, ну как же и должно быть. Появились в лесу. Все полетели. Нет. А зачем нам это? Нам же чаще там моя сестра. Ай, я свалил палку. Молодец. Сначала здесь немножко Ну вот, все, я все деревья собрал. Вот. Ой, опять этот снег пахучий.
как рога получить? Это раз. Стой, тихо. Подожди. О, значит, хорошие вещички. Там есть... Стой, не мешай. Короче... Ой, я сейчас, подожди, сейчас не добавлю. Если честно, то камни я не добыл, но тут все очень плохо видно.